Всем привет, друзья, с вами будем. Вот это я, знаешь, вот это я много подписок на канал. Мой друг София Roblox и моя Roblox. Вот это кто есть Roblox, запомните. Вот это. Сейчас какой есть? Вот. Вот. А сейчас мы будем, я девочки танцевать. Нормально. Подожди, ты сначала еще, подожди. Ладно, ты сначала давай. Давай, ты сначала. Подпишись на канал, ставь лайк, пожалуйста. Подожди. Сейчас мы играем в Roblox. Балдели совсем. Вот и девочки, вот, видите, вот Страх это. потерял, блин. Сейчас, Не могу. только ставь стил. Ну, ставь лайки, пожалуйста. А ну в больницу самостоятельно поехал. Не только. Давай я. Кость, ну надо, ну ты огурец, и все по полу валяться. Костя. Он не может, Руки давай я. грязные. Щас. Вот это. Ну, интересно, есть мальчики, есть. Ну, сейчас, окей. Ставь лайки, пожалуйста. Костенька, ты там не сиди, холодно, Костя. Обалдуй, блин. И даже неплохо. Вот это я играл, интересно. Вот ты сейчас, 57, смотрите. Ты-то постави уши. Постави уши. Ладно, вот это я. Щит. Ждем. Мама, телефон забыла. Да, все, я готов. Сейчас он не играет. Вообще, ждем. Так, где они? Ты там выключила, все, иди сюда. Все. Короче, ушла. Ты где? Так, у меня в пакете там 6 назад вернется. Вообще он не придет. Так, а ну, мальчишки, идите сюда ко мне. Ну. Ты где? Идите сюда. Опа, вот она, Софья. Здравствуй. Вот смотрите, вот. Подписывайтесь. Вот это танцы, кто красивый и кто Вот нет лучше. мужиков у нас бы. Сейчас бы был у тебя вот муж, у меня бы был дед бы. Сейчас за руки, за ноги связали. Так, Ну приезжай. давай, сейчас будем играть. Если что, ну давай играть спрячь. Не драться. Перемены, игра в перемены. Ладно, Чё давай, не я, ладно. Соф, а Вот Софья, так вот, Соф, вот так вот. забрать их Всё, телефоны, что ли? прячь. Хватит кричать. Скажи Потише, всё. потише. Чё орать-то? Ждем. Что делать? Все. Давай, быстрее. Все, он прятал. Так, и где он? Ешь, смотри, у меня есть. Соф, Нашел. чё это? Костя, ты что там делаешь? Нашел. Давай ты. Не трожьте. Вот смотрите, прятать. Так, шлёп. Да, Идёт, мам. щас. Кто она? Он Да. чьи-то посмотрел. Брать тоже шика там нет. Под подушку. А, нет. Ну Под попробую. подушку к Ваньке спрячьте. Все. Все. Я могу это Чё? 50 рублей ее дать. Все. Успокой. Тебе 50 рублей ты сейчас осталось, да? Да. Молодец. Я и потом отдам. Что, 1000 рублей дашь? Нет, 50 рублей. Потому что это видно, вот это видно. Вот это мой Ищет, подруга. ищет, Это мой. Ладно. Теперь я. Не залезу. Я спрятал. Щас. Это вот вообще далеко, смотри. Вообще далеко. Это вообще название Roblox. Ой, господи, ей сейчас до духов до твоих. Ты сейчас там бутылку водки, она вообще обрадовалась. Аппетит и пофигу сейчас. Значит, ничего не видит. Кость, сюда иди. Ага. Да блин, да. А помнишь, я приходил, помнишь? Пел там я первое место, помнишь? Сюда иди, Костя. Юлипа так. Машка, она залезает. Ладно, давай. Вот голова пустая, смотри. Первый, вот голова Я не пустая. знаю, я не брала. Голова пустая. Я не брала. Так, как? Я не брала. Ну, Я не брала. Сказала, что я взяла.
Нормально вообще. Иди сходи черный пакет. Все, В черном пакете еще пакет цветной. Там Так, кошелек, иди сколько? вытащи, я куда его деть. Сколько? Бабушка. Куда я его Сколько? сейчас одену? Ну, куда-нибудь вон, не знаю. 4. О, вот, под матрас 3. засунь, и всё. 3. А то мало ли нас в пакет Три. сейчас ко мне повесить. Я могу к себе в сумку спрятать, на ко Где мне ты? сумку-то Да. не залезет. Всё, молчи. А мальчики нет, я только Давай один неси мальчик. вот туда, под Так, матрас сейчас засунем. и Нет. всё. нет, одну, нормально. Ну, одну. Одну вообще. А откуда? А откуда? Ну, давно играла. Ваня, зачем дверь ты, блин, а? Белый цветок. Я говорю, он лезет, это вообще такая зараза. Красивый. Куда ты пакет понесла? Ну, это белый. На Так оно положили это на место, блин. Стой, стой. Оно грязное, оно как Все. Он ясный. Ну, просто посмотри. Человек мало. О! Ну, это я поставил 3 батареи. Ну, подпишись на канал. 4 человека. А потом вместе будем 6. Ой, Сейчас, может быть, еще кто-нибудь ты прячь. Ты хочешь? Прячь. Не будем прячь играть. Ну, просто ждем секунды. Не подписывайтесь на канал, пожалуйста, ставь лайки. Пожалуйста. Пожалуйста. Что, ест? А со мной не ел. Странно. Я был вот так, смотрите. Вот так. Угу. Ага. Ну я был, а ты не видел ты. Огурчик. Они хамят что-то огурчики. Грязными Чё? руками. Танцевай, пусть танцевать. Вот смотрите. Помнишь? Да. О! Так, начинаем. Раз, два. Ой, близко. Помнишь канал? Я хочу искать канал. Соф, что она там делает в коридоре? Соф? Я тоже юбка. Олеська, она в коридоре? Нет, тут Шесть каналов. нету. Она не в сумку ко мне, а то она сейчас за листком. Может, канал Это давай. Сейчас. с ребятками. Пока ждем. Ну, пока ждем. А вот. Я не брала Эй! твой кошелек. Я не знаю, где он. Я не брала кошелек. Я не брала. Нет, Вот не он. брала. Нет. Есть канал, нету. Вот канал есть. Вот. Вот подписывай на канал. Вот видишь, у меня форма канал. И он тоже канал. Подписывай. Подписывать. Ставьте лайк. Ну, проще подписывать давай. Такие переулки. Давай. Вот заела, ты взяла. Это Майкл Джексон. А Это брюки Майкл Джексон. Танцевая. Ау. Так. Машка, она в своей сумке, я все вижу, не переживай. Если я Ну, подписывай. я давай. вижу, если она залезет. Все вижу я. И волос. И вот это. Я ничего не вижу. Чё? Я не брала. И волосы, Его не последний знаю, волос. где Алинский, лучший волосы. Значит, потеряла. Я не брала. Возьми сюда. Лучший волосы класс. Волосы. Да, я знаю. Сейчас возьму волосы. Давай волосы, лучше сильные волосы, сильные. А у меня на белый. Вот это лучше. Синие волосы. Она Это есть. круче. Она Синие в волосы, это шкафу. круче. Она в шкафу. Давай вот это. Нормально, голубой. Я все вижу. Тоже наушники. Слушайте, я готов. Так, что еще? Очки можно всё. поставить. Очки.
Сейчас найдем очки. Так, где они очки? А вот это очки. Да, золотой, очки золотой. Не подписывай на канал, ставь, пожалуйста. Так, где золотой очки? Или можно вот это? Давай вот это. Есть золотой, очки есть. Вот она золотой. Вот она золотой. Ладно, мне пока не нужно. Все. Все. Одинаковый, почти. Чуть. Вот смотрите. А он... Стоп. Смотрите. Он, вот смотрите. Это он. Вот это. Смотрите. Сейчас. Смотрите. А у меня... Подожди. Вот. Это он. Она. Вот это она. Вот. Куда? Побежали. Она бывает. Видите эти девочки? Открывай копилку. Вот. А я не знаю, что делать. Она просто бывает. Сейчас, подожди, я Она смотрю. взяла копилку. Подпишись на канал. Да, там очень много. Там 500 рублей Сашкина. Нет, она ничего не брала, она в сумку смотрит опять. Снова. Она взяла, загремела копилку, по-моему. Нет, она в шкафу была. Она взяла отсюда копилку. Я слышала, она звенела копилку. Из ящика. Чё? Говори. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Вот смотрите. Не, вот это. Ага. Ой. Я всегда играл. Вот смотрите, канал пусто, только шапка, вот смотрите. Мама взял твой копилка. Мама твой взял. Взял? Что? Взял копилка, нет? Ну, давай, одну поставим. Одну. Нету. Нет. Опять тихо, врагу. Копилка. Я снова говорю. Ой, это я. Поставь. Это я. Твои деньги мама взял. Копилка. Собака. Собака. Взял. Мама. Собака. Эй! Моя... Взял. Башка в туалет. Вообще не понятно. Ладно, иди в туалет. Подписывайся на канал. Не мешай мне. Сейчас мы будем вот это, все, потом другое. Давай одну. Мне неприятно. Два поставим. Все. Два поставим. Подпиши. Ой, это все. Что? Это что, коричневый, он белый. А две. Коричневый, ну блин. Ну, два поставим. А у меня опять там рано голубой волос, некрасивый. Ну все, похоже, закончен. Так, следующий нету. Я не знаю, Что, два поставим? вообще, я не знаю. Вот пять. У меня сил Пять. просто никаких уже нет, честно. 5. Именно вот эту квартиру, блядь. Это мальчик? мне вбухать для того, чтобы вот это все вообще начать. Что это за хуебень? Да, мальчик. Нахрена спрашивать? Все, подписывай на канал. Сейчас.
Он мало, первое место мало, а у меня первое место. Смотрите, Софь, нужно ты поставил так плачь, а у меня не поставил, я первое место. О май гад. Давай другой, Виктор. Ну как хочешь. Ну, это канал, нужно другой. Надо, ну как хочешь, я другой. Подпись, он не хочет, ну пусть. Ой, где, а? Это канал. Все. Тебе другой игры. Другой игры. Ждем. Подпишись. Пусть. Все, опоздал. Ну, это подписка, нужно другой, все знают, другой. Так. Так, все. Давай другой, что? Вот это давай. Я классный поезд, я могу заплатить. Вот это я хочу. Смотрите, я хочу поезд. Сейчас я могу заплатить. Смотрите, у меня деньги есть. Смотрите, я заплатил. Смотрите, сейчас. У меня деньги есть. Ну, 70. Да. Я заплатил. Сейчас. Ну и что? А у меня первое место. Сейчас я заплачу. Всю поезд. Давай всю поезд. Так, вот это поезд. У меня сколько денег. Так, я знаю, сколько у меня денег, я знаю. Ладно, давай поезд заплачу. Давай заплачу поезд, я не знаю. Давай вот это. Вот это поезд. Все, купил. Давай, приходи, мне поезд классный. Он не хочет мне поезд. Все, я могу поезд. Классный поезд. Подпишись на канал, а потом второй будем чат. И будем второй чат будем. Я не знаю, может пипица или опять вот это будем второй чат, а сейчас первый часть. Подпишись. Ладно, давай. Поезд. Классный поезд я купил. Который я купил. Так, классный поезд. Вот это. Софа, а ты знаешь, они Я телефон купил вот постерли, это. а? Это не мой у меня. Софка, иди маме отнеси, Соф. А, мамин телефон. Да, иди отнеси, а то Думала, я сейчас мой. так сильно делаю. Мой у меня в руках. Я тебе еще раз повторю, мамин телефон. Да я тоже понял. Непонятно. Мама, они телефон. Вообще непонятно. Я сейчас заплатил. Почему не может? Давай еще раз оплатить, давай попробуем. Ничего не понятно. Давай еще заплатить. Леша. Сейчас ждем. Ладно, снова заплатить. Уже купили. Уже. Странно очень. Уже купили. А что он делает? Странно. Уже заплатил. Интересно, вот это. Сильный поезд я заплатил. Вот сильный поезд заплатил. Это самые быстрые скорости. Попробуй еще раз. Эй, вот так. Вот это сильный поезд заплатил. Вот это заплатил. Вот это заплатил. Давай. Обманул. Ладно. Всем пока. Будем второй часть. Всем пока. Подписывайтесь на канал и будем второй часть. Всем пока.